Вот, классная, властно. Я хоть ничего и сыграли, но как-то как, будто бы выиграли если Оба двое, да? А? Оба Вот, Не, я говорю, сегодня ничья, как выиграешь. А, в чем, в чем плане? Все-таки там. Так, я тут включу за ножом декода, утрем это на выпадок всякий. А, вот тут вложится катастрофа партии, уже турнир решил Ось тут ми. А тут у нас нічия так не зафіксовано, дуже дивно. Mm -hmm. Тут пише, що ви ще досі граєте. <гум> <гум> а, ні, все нормально. Ми перезагрузили, mm -hmm. бачите, перезавантажили, все нормально, так. Mm -hmm. Ось таке перше питання до Павла: напевно, яке цікавило глядачів. От ну, тут у ферз Б3 хід відомий, звичайно, старий хід от саме можливо, дехто його вважає не до кінця принциповим, але можливий хід, нічого страшного нема. От як ви оцінюєте взагалі хід тура d 1 в цьому випадку? Чесно кажучи, в мене особисто було питання до цього ходу, ну можливо, я не розумію. Я, чесно кажучи, так. Я, я не пам'ятаю, я в них ходи не дивився. Я пам'ятаю, що є три жетри, бо ходу. це вот, ну, Это, ну, ну, нет. ну, ладья D1, как бы ясно, что вот Саша Е5 опасался, и он нет. препятствует механические ходы Е5. Ну, то, да, и, покажем глядачам, это на тактичном да. в аспекте, там ну, жертва, да. ой, извините, та, та, несложная тактика. Та, да, ну. не, не, то в партии, да, Е5, но все-таки вот... Что-то режим анализа. Та, і на слон d6, про d6 отчаяние. Да, да, то есть да. это, да. видимо, наверное, главная идея, в принципі. — Ну, але от, э, зрозуміло, що таку тактику ви не зівнете, э, але все-таки, от, як виглядали от, такі більш реальні перспективи? Зарештою, це ж і забране поле, де один, можливо, в іншій Вообще, тури. Вообще, да, частіше. все-таки другу ладію ставили. Да, да. Тому, може бути, ход не точний в цьому плані, що все-таки В общем-то, там так и получилось в партии. А, вы, вообще, еще пытаю, пробываю точнее, вы Александра не пытали про хитрура Доуда, да? Ну, может, ну, он там паркировался на таких условиях? Партия все-таки настолько сложная, что мы особо ничего там. Ага. То есть в конце обсудили, то есть... понятно. Ага Действительно, да. Нам обоим казалось, что он выигрывает. Почему-то он не сделал ход, который я решал, в принципе. Я тоже увидел, что я проигрывал, скорее всего. Ага. G6. Что а, вы думаете про Е4? Ну, трудно сказать. Я даже не знаю. Но как-то он пошел в ладья d1. То есть он предполагается, что может быть он какое-то время выиграл и ходит Е4 теперь в один прием. Вот. Но с другой стороны, мы обсуждали уже, да, вот если он играет там спокойно, g3, скажем, там, слон g7, но действительно ладья на d1 как бы Наверное, не очень стоит потому что okay. все-таки все мешает. Говоря, даже корейского есть даже хорошее пресловие, фразеологизм. Mm -hmm. тен, «Ни в те, ни в ворота». Это, uh -huh. <laughs> наверное, про Турнадо-Удэн как раз очень хорошо сказано. Ну, в общем, да, не там, где она стоит. Поэтому то есть, Саша более, ну, -то более прямую игру затеял. Хотя, как-то мне казалось, что тоже бесперспективно. Наверное, так и получилось. Ну, тобто е 5 ви просто оцінили, що у вас у це буде позиція. Ні, ну якщо але... він ходить Е5, то у нього може бути і лучше на самом деле. Ні, ну це так, це типовий план. Да. Ми теж це обговорювали в е коментаторській кімнаті, але ми все-таки припускали, що е саме враховуючи, що вже зробили хід радотик, у вас може бути достатньо часу у. какие-то типовые, там, C5 провести планы. И... А после, после сна Ну, мы это пропускали, мы глубоко анализовали, смотрите, ну, там, там, по ходам, я не знаю, надо это а, смотреть. посмотреть. Uh -huh. То есть он пойдет Е5, конь Е4, и... но ну, не так просто мне там провести C5. То мы ну, вот так, вот раз, да, вот так? Так, и сразу конь Е4. Uh -huh. Ракет. Шаг призывал. И Слод, он до 3, скажем, он пошел. Как-то не было для меня очевидно, что я тут успею Теперь Сфер цена на c4 как раз тут хорошо стоит, потому что он блокирует, ну, на c6 давление оказывается, угу. мешает мне угу. Ну, Бахет, а можно вы здесь правильно решено. по мы а цена вот... Ну, э... да, потому что тут-то проблем у ну, него нет, в принципе. Просто хорошая версия. Ну, да, ту варианту ведомого да фразиста, если там янчпиль такие схожий, да? Да, позиция та -та. достаточно типичная, она просто, мне кажется, просто хорошая очень версия. А тут, кстати, забавный mm -hmm. был момент, я не знаю. Ну, правда, он не имеет, не имеет как бы решающего значения. Тут на слон g4 был сразу ход. Тут может быть опасно, потому что dc, bc и конь b5 есть ход. То есть как-то я мельком глянул, и так сразу я не понял, что делать. Mm -hmm. То вы хотите на ЦБ, скажем, слон В5 кинь 7 просто забыть рокировку, да, и вот тут все так? А, ну может быть рокировку, ну, но просто я побить же можно даже два а, раза. А все перебыто и тура как там... Ферзь 7 А, ферзь да, и правильно, и забрать на в Потому что... То есть, ну как бы, я тут посмотрел, что-то так не очевидно, что тут делать. Не, ну, может Да, ну это просто, просто как бы слон же 4... В принципе, не обязательно совершенно, да. потому что слон c5, я все равно хожу и потом слон g4. То есть вы, когда играли слон c5, вы вважали, что это, в рамках этого, что на 2-1, то, еще хит g6 был формально сделан для того, чтобы фианкетовать слона, mm -hmm. то слон c5, нич... в хит 2 абсолютно нормальный хит. Ну да, для g6, g6. полезно. Ну да, для... То есть c5 в один прием попал, в принципе. Если кто и темп потерял, то это белый, скорее Тут H3, слон DC, BC. Так, да, тут Саша вот нічого предложив, але мне казалось, в принципе, я можу играть в. Mm -hmm. Ну, ще вот у нас тут теж, я був в тут перебував з Орестом Угу. Mm -hmm. і от мені теж ваша позиція більш подобалась, тому що ну, ми так прокидали щось, от ми дивилися більше, хіба такий просто слон d 4 mm -hmm. ну кейскі mm -hmm. є 25 і вважали, що у вас. Ну там как раз, если он поменяется, Ешь, мне кажется, нормально, на d4 поменяться, ага, раз разумеется, нормально будет. А, ага, так только хоть его ну, вот так-то пока такой, у меня конь на b6, все-таки ага. плохой, мне у меня пока как-то надо коня будет. Тут вот вызирала h5. Ну вот тут как-то конь е 2 я честно говоря, этот ход мне не очень понравился. А, Майзен сеновозе... Уази... Не, я имею в виду... Объективно, то есть он хороший, а для вас он не сподобался бы не. в Граде Черного. раз наоборот, что я не очень понял. То есть ага, как-то пассивно совсем. Uh -huh. uh, то есть эти фигуры стоят настолько пассивно, мне казалось, не должно быть хорошо. Может как-то фершиться два проще. Uh -huh. ну, в целом я не знаю. но... То есть у меня ясный план, мне надо коня вести куда-то. Поэтому я свой план провожу, молодец до 8 Другое дело, что может быть, э, да, все, ну, это, наверное, логично, все эти ходы дальше. Ферзь здесь 7 ладья c1, Кон d7, g3. Ну, а, собственно, ходу g3, думаю, это будет обесковый хит. Ну, как-то неприятно белым, я не знаю. А да. что, сразу трады удастся, э, Да, я хотел слон b6 играть. Тут только вот два этих -то, а тут так и в партии. Там mm -hmm. может еще... там ферзь H4 есть ход, но там же 3 G3, G3 можно пойти. Там две фигуры заводил, получается. Mm -hmm. То есть я хотел сам 2 6 ходить. Да? Вот, тут, вот тут, интересный момент. Я мог, в принципе, не, не отдавать mm -hmm. пешку сразу. То есть есть ход ладья b8, например. Uh -huh. То есть, типа, тому що так як получилось, ну, как-то там конкретно не нашлось нічого, я не знаю. Ми теж так розглядали, в принципі, uh -huh. тут був в... То есть, пока не спешить, Назар будем. Фірман uh -huh. з Михайлом Бродським, і ми так приблизно всі троє дійшли, дійшли до висновку, що у вас є повна компенсація за Піша але не більше. Uh -huh. Таке щось було у нас, таке загальне. А да, да, Может какой-то полезный ход, может король же 7 тоже. Непонятно. А вот, возможно, э, как раз все, моспак, до 4 и заважает, а, в чем аспект кихида-щутеры заважает, потому что всегда есть он же 4 и даже ну, ломается. Если, если я не хожу H4, он сам пойдет. И, ага. В принципе, ну достаточно надежно стоит. Я, я, я потом уже не вижу, на что мне играть в целом. Это ага, ага. было такие выправленные. Вымышленный рызок. Да, ризик, якщо... да вот, тут, вот тут очень сильный ход, мне кажется, ладья CD1. Вот я недооценил, что именно это водит. Потому что он, он как бы на, на F2 под контролем пункт держит. И, это самое. То есть я, я думал, ладья FD1 есть ход. Но мне кажется, ладья FD1 слабее просто. Ну так само тур c8, да? Ладья FD1 сейчас и сразу не вспомню, как хотел ходить. Наверное, ладья c8, да. А, так? Ладья c8 тоже. А, ферзь b5, да? Наверное, побил, да, тут. На g да? Не, а, ну можно пока... Не, может быть не бить пока. побил на d1 я d1 и скажем ферзь g5 здесь. А нет, минуту. Не о чем, мы вот так, так дурачи давай... до довелось. А слон g4 тут тоже есть. А, да, слон g4, да, мы это довелось, и тура d8, нам да. давалось дуже у... у черных нормальная компенсация за... Ну да, я, я, и рассматривал эти возможности с размером байди. Если я не нашел в такой редакции. Можно вот так. А, а что если побил там конь c3, скажем? Ну там же сразу уже не. А, ну побил, да. Тут, ну тут выбьет и играет mm -hmm. трек, да? Mm -hmm. Да, уже. Mm -hmm. Добре. Ферс, скажем, D4. Mm -hmm. Это очень страшно глядает. Mm -hmm. Ну да. да тут взагалі можно какие 3 три не райси станут. Ну, как-то может ферзь F1, пока нет, пока ничего страшного. Ну, а вот тут кинь. А, на H4VD это? Ну, а что делать? Наверное, меньше из. Чего это тут? А вот тут уже накопана гирша в. в... в ну, наверное, да. Но взял ферзь F3, там но так очевидно, mm -hmm. все-таки. Mm -hmm. Может, словно F3, не знаю. Mm -hmm. Наверное, <PM3> да, слон f3, потому что там Слон f3, да? так ферзь уйдет, и f5 еще раз. не знаю, но это же А, там слон d5, разумело. Конечно, слон 5 не можно, это звук фигуры, вот так, да. Ферзь d2. А, нет, ферзь d2 тоже. Тут это так Да, то есть, ну, h4 может да, пока. Хотя тут... позиция, конечно, неприятная. Ну, да, это слон c7 вот раз. Слон d1 пока. Слон d1, да? Может, не проигрывать белый. Конечно, защищаться неприятно. Короче, 7 5, 5 а поставить. Паша 7, так кажется. Ну да, да. Вот как-то так, да. Просто на нахуй. Не, ну надо в правах у вас да. могут быть. Да. Ну, в общем, у меня бы да, тут много путей. <св -пост> Но ну, мне кажется, водят CD1 все-таки сильнее ход, я Потому что он. Тут -то -то был турат зависим, форс b5, я тут не нашел. Я не нашел то, что делать. И вот тут відмовилися цією ідеєю Тура-1, Тура-1, Тура-8. три правильный хит? Ну, я думаю, да. Ну, вот тут, да, тут решающий момент такой партии. в принципе, пока все логично было. Но тут ферзь Е3 к ничьи скорее всего. Ферзь Е3, ферзь Е2. Ферзь Е2 надо, да, Так, да, взяв і слон 5. Ага, ну так. Ничья виникає, яким саме чином? Не знаю, то есть. Може, кстати, тут у меня еще ініціатива. Ну може тут п'ять іде, ніхто, та звуко. В іншого не видно, в принципі. Так, да, може до 5. да, могут ничья, а могут ничья, да, тура c5, тура b2. Ничья, нет, тора b2 там. Ну, да, там, власне, тяжко. да, власне. Что это такое? Да. тут вы пришли f5, и то и хит вы уважаете, напомню, неправильно. Да? Не, ну да, я, я, просто пошел, я сразу увидел, что скорее всего я проигрываю, потому что ферзь на f7 идет. То есть я сразу часто так бывает, что сделал ход и увидел. Тут, ферзь c4 правильно пришел, Саша, mm да? -hmm. И тут да. 4 правильно точно. А, не, нет. А, тут нет. Все -таки, а? да? Все-таки, да. Ну тут, да, мне казалось, или сразу ферзи всем, или взял, взял ферзи всем. Ага. Ну, ну мне тем казалось, другой. Взял, взял на F5, мне кажется, это четче. И на GF ферзи всем очень ну, вот сильно. Да, и если FG, то зачем на G и открывается на очипованную. Да, то есть это грубый зевок. Вертикаль, конечно. да. Меня, например, а время. А сказал, а в Саше просто Сеймонт мы вернулись в его, в Саше что было с часом? Почему? У меня было, у меня мало было времени. Минуты три-четыре. У него? У него? у него больше минут десять. Восемь. Восемь. Тут сидел, но потому что Саша ведомый своим прекрасным тактическим взором. Да, он. так диском. Мы обсудили, он это видел, конечно. Но в смысле. Он, видимо, не знает дальше. даже. Не он, он хотел досчитать, но я, я не знаю, честно говоря. Он говорит, да, я, я видел среди всем. То есть вот тут мне повезло, конечно. Разумело. Так, да, а тут, значит, после того, как ведбулся вы уважает, у вас узнал письма порядок то? Да? да. Я тут подсмотрел, честно говоря, да, вот оценку компьютера. Правильно. А, правильно, а, а, я подсмотрел оценку компьютера, что вот после DF8 он дает нули. то на ага, Kind 3 а да. Да, то есть получается, ну, я боялся, что BC вот все-таки. Интересно все, это, все, Что получается после BC? А, у позиции, да? Нет, ну, БЦ. я имею в виду АЖ, правильно? Ага. А 8 BC, да, вот интересно. То есть, ну вот, это на своем времени я пытался посчитать ферзь g4, но мне казалось, что я там могу проиграть. Ферзь e3. А тут ферзь g 3 еще есть. Да. А что, э, там... Да. Не, ну же разумело. да. То есть, а это там ставим а Ферзь e3, а ну, ты... да? Да. Хорошо, а ну-то там матус, правильно, значит, так. Ферзь e3. Ну, то уже встегло с компьютером по 25 після партии, это, да, что дает? Я только вот оценку посмотрел. Ага, оценку. А, я же не лазил в компьютере, так, ясно. Угу. Тобто, я разумею. Ну, да, на пене форсе 3 найбільшло. То есть, как-то DF1, наверное, до первого хода. Ну, да. ну, весь, там, весь там... шар. Ну, або забрати на C5, на пене, тоже не так страшно. Ну, то f 1 и форс C5, тоже не страшно. Ну, да. Або слон C5 мать, он возит. Так, а якщо... Так. Кинь D3. Да, а тут, да, мне тоже вот казалось, что ферзь d3 лучше. Uh -huh. ну, а дальше. вы думаете, ты там сейчас сберегалась убил какие шансы на прямому? А, нет, ну тут есть нюанс, что uh, ферзь d3. Uh, то есть, если я как там получается, слон d4 я хожу. Так, uh, да. Ну, то есть, uh, сейчас минуту. Слон d4. Нет, почему мне казалось, что... То есть, ну, наверное, конь d5, мне кажется, на слон d4, типа. То есть d3, да? Да. Слон... d4 э, угу. и конь d5, вот так играть, на вот так. Угу. Угу. А на ферзь d 4 вы играете тура h1 Нет, и тура h7 там, 7 там, выигрышем там, там, ферзя. Там там, но да, но нужно показать это нашим глядачам. То есть все... это красивый... Да, ресурс. да, тут, видите, такая То красивая так геометрические мотива. Лишний шаг, лишний шаг. Так, а тут тобто цей шах він якраз дозволяє короля забрати з за такої безпосередньої небезпеки. Yeah, і тут на кінь D5 виспокій. А, на кінь D5 граєте вже троє 8, yeah. так? Так, yeah. well, тут, мені кажеться, шанси нічого вже не плохі. Так, і ну, тут послідували кінь V5, і це вже форсований вічний шах. Зараз yeah. Ну, Тобто можемо констатувати, що з дебюту раду один хіт все-таки дійсно, напевно, не найкращий. Тобто... Ну, да, какая-то это... инициатива была. То есть, да, у Да, и потом кстати, вы мало какую-то инициативу. Ну да, Саша там играл все-таки хорошо. У меня наверное, серию хороших ходов сделал. Вот ферзь c6, там ладья cd d1, более сильный ход. То есть потом как-то я ничего не нашел. Давайте будем как раз сейчас тогда партию Кузова, а тогда, напевно, будет последнее запитание до вас. Вот такие, чисто по турнирному плану. Ну, скажем, ну, хочется не отвечать, Вот это такое вопрос. Тут мы э... Ця позиція, та, ця позиція. Далі ми зробимо, чи не матусу вже зовсім інша. Та ну в основному, навіть, напевно, тяжка. Весь тяжка. Тяжка позиція. Якщо дійсно. Ну, тут козубове питання, питання козубове. У вас якісь такі от відчуття, якісь такі інші, ніж надзвичайної партією на завтра. Чи такі, як завжди? Ну, наприклад, що там можна стати чемпіоном України, ну чи таке. Як... Меніше, кажуть, не жкави, не відповідайте, бо це такі питання, це в квататорок цікаво. Ну, тобто партія много було важливих у партії в кар'єрі, нічого це такого. Тут ніякої такої особливої значучості вона немає. Так, у нас був в гостях Павло Альянов, дуже дякуємо йому за аналіз своєї партії. Ми продовжимо тут. Дякую вам, Павло. Приходьте ще раз. Вже точно завтра.